Сегодня 20 февраля, время 9 утра, и мы сейчас пойдем на автовокзал, чтобы доехать до одной польской деревни. Почему конкретно эта деревня, и почему я хочу записать именно ее, чтобы сохранить ее в 2022 году, я сейчас расскажу по ходу. Нам главное успеть пойти и купить билеты. Почему никто не откроет? Не знаю. Ситуация у нас такая. Мы должны были с утра сесть на автобус и поехать до города, до деревни с названием Ланскорона. Но автобус мы толком не нашли, он куда-то уехал или его не было. Мы сели на ближайший поезд, который едет в ту сторону, и он нас высаживает в месте под названием Кальвара Жебрандовска? Да, и оказалось, вот что меня поражает здесь, что здесь в любом месте что-то есть очень интересное. Вот тут, например, находится религиозный комплекс, который входит в список наследия ЮНЕСКО. Но у нас другая цель. Отсюда мы идем до Ланскороны, но погода, как видите, нам не очень подфартила. А идти час, поэтому мы идем час пешком. Нам куда? Нам за ту гору? Идем, извините, будем снимать на телефон, потому что, погода плохая. Вон, смотрите, как красиво в горах. Какие-то соборы смотрятся. А даже и тут же в маленьком городке на 4000 человек качалочка стоит. Если вы хотите, чтобы мы потом сняли ролик про вот это место, религиозное место паломничества, ставьте лайк. А мы идем дальше. В общем, мы почти уже пришли. И сейчас дойдем до какого-нибудь места, где можно выпить кофе, и мы наконец расскажем, в принципе, для чего мы сюда-то шли, зачем нам сюда было так долго идти, тяжело и нудно. Мы пришли-то в это село на пару тысяч человек. А здесь лучше всего вообще показывать вот эту идею сохранения истории для потомков, потому что здесь сохранились старые деревянные постройки. Плюс еще я нашла, что была в Польше такая фотограф, которая, как в рамках социального проекта, ездила по деревням и фотографировала старые постройки и люди, которые в них живут. И она фотографировала эту деревню. Я нашла эти фотографии, скачала и хочу здесь сравнить по фотографиям и найти эти дома, и вот показать, как изменились эти дома за 40 лет, потому что фотографии были все сделаны в 80-х годах. Ну, мне кажется, что вот это та фотография, потому что, по-моему, это даже то же самое дерево, судя по стволу, то есть и фонарь. То есть дерево за 40 лет как стоит, так и стоит. Но дом, он сильно изменился, его перекрасили. Сейчас тут какой-то коричневый. Но все остальное вроде так же выглядит. И вот соседний рядом дом, но он прям такой же, белый, потертый, ничего не изменилось. Только какое-то название у него будет. Вот. Первую фотографию мы нашли. И вроде все сохранили так же, ничего не убили, ничего не застроили. Просто вот один дом немножко перестроили, наверное, он просто совсем разваливался. Мне кажется, это место с этой фотографией, и это также главная площадь, и по этой фотографии, мне кажется, можно много увидеть, что изменилось. В чем я считаю огромный минус того, что сделали сейчас здесь, спустя 40 лет. Здесь поставили парковку для машин. Из-за машин не видно нормальной перспективы этой прекрасной площади. Здесь построили 2 ели, которые 40 лет назад тут не было, поставили. Они перегораживают вид. Эти кусты тоже перегораживают весь этот вид. Тут, конечно, все очень аккуратненько, но мне кажется, все не так хорошо видно. Но, по крайней мере, дома сохранены.
их просто лучше обустроили, но все виды красивые перекрыли. Мне кажется, 40 лет назад выглядело лучше. Это мое мнение. Идем дальше искать. Ну, в общем, опять, мне кажется, видно большую разницу 40 лет. Раньше тут просто люди ходили с конями, работали, жили. Сейчас это туристическая зона, центральная площадь, куда все ставят свои машины. Раньше было лучше, когда было больше пространства как-то. Огромный плюс, что все-таки все эти дома сохранились, какие есть на фотке. Они все тут есть и выглядят примерно так же, не засорены никакой ни рекламой. Ну, мне кажется, очень бесяче, что вот на таких старых домах висит вот эта реклама с надписью «Чиллаут на 200 метров пройти». Ну, серьезно, на вот этом доме посередине повесить такую рекламу? Я возмущена. Ну, вот вы видите, как бы, какая лишняя тут реклама висит, машины мимо ездят. И мне кажется, атмосфера сохранения старости, историчности, она как бы нарушена. Здесь находится в этом здании музей и сувенирный магазин. Мы в него чуть позже зайдем. Но тут, как бы, видно, убрали деревья. Но все остальное примерно выглядит так же. Ну, музей, похоже, сегодня не работает, поэтому мы зашли в сувенирный магазин, который, получается, располагается как вот в основной комнате вот этого дома 19 века. Прикольно, что вот как раньше печка стояла, так и сидит продавец рядом с печкой, то есть туда не провели какого-то там отопления современного или нет, а внутри в этом же месте продаются именно вещи, сделанные прям вот здесь, handmade, там мед, всякие чашки, ложки, керамика, открытки, и даже какие-то открытки прям самодельные, кто-то делал там пуговки какие-то или что-то такое, и это, мне кажется, очень так антуражно. Вот, ну а тут погодка разошлась, и мы, наверное, пойдем смотреть на замок. Мне кажется, объявление — это отличный показатель вот времени и интересов вот людей, которые живут в этом месте. Вот йога, а рядом пропал Бобик, а рядом какой-то детский рисуночек, там рядом куплю самоход. В общем, это, мне кажется, очень интересно. Мы с Сашей видели очень много замков, и ну вот этот замок 17 века как-то сохранился очень плохо. Руины — это, конечно, тоже атмосферно, но они должны быть как-то прибраны, оборудованы, там, не знаю, раскопки какие-то должны здесь проведены. Здесь просто валяются замки, эти камни, все заросло. Наверное, классно жить в деревне, где вот есть дома 18 века, старый замок. Но вот наши предыдущие поколения, они умудрились сохранить для нас эти дома, чтобы мы на них смотрели и думали, блин, классно, как выглядит дом 200 лет назад. Не на картинках, а вот я мимо него могу ходить. Но сейчас вопрос, что вот наше поколение, наши современники смогут сделать с тем, что их окружает. И вот как бы, может быть, что-то смогут сделать с этим замком, может быть, нет. Короче, вопрос за нами. А мы пока замерзли и идем обратно. Вот наше поколение что делает. Ёкарный баба, он что, с ума сошел? Ёпрст, мне кажется, сейчас видео пойдет в аналы истории. Да он с ума сошел, она не выйдет даже, что он творит. А, ну это просто для фотки, наверное.